Вилочки. Это шериф, калибр 5,5. Барабанчики семиместные. Чисто хотим стрельнуть в ветерок. Вот ветерок у нас сейчас такой солидный прям. Покажу по верхам, какой ветер. И посмотреть вот как это отражается на бумаге. Ну, для пятерки это критически такой уже ветер, я считаю. Поэтому все должно быть видно на бумаге. Сейчас попробуем так бегленько отстрелять. Ну и результат как бы будет виден, я думаю, сразу. Тянет, блин. Думаю, видно, что быстро стреляю. Вот один барабан. Дистанция небольшая, 42 метра. Стреляем как бы достаточно быстро. Взвод этот прикольный, блин. Короче говоря, 14 выстрелов, я не знаю, сколько там секунд, можно посмотреть по видео. Ну, считаю, что достаточно быстрый. Сейчас пойдем посмотрим. Пойдем глянем, что там получилось. Аж линейку достал. Линейку. Так. Верхние мишени специально как бы разнес их по сторонам, потому что пульку все равно несет ветром, порывы такие ветра хорошие. Я даже листок прижал, если посмотреть. Вот по 7 выстрелов, вот здесь 7, здесь 7. То есть стрелял, ну все видели, бегло. Получается 4 сантима растянуло по ветру. Высоту 2. Здесь тоже почти 4, 3,5. Высоту меньше 2. Ну вот так вот, ребята. Ветерок вот такой вот. Вот ветер везде здесь. Просто вот по верхам смотреть, так везде тянет.